И более подробно ситуацию на фронте обсудим с Николаем Маломужем. Это генерал армии Украины, руководитель службы внешней разведки Украины с 2005 по 2010 год. Николай Григорьевич, рады вам. Здравствуйте. Здравствуйте, Николай Григорьевич. Приветствую, слава Украине. Героям Героям слава. слава. Николай Григорьевич, о Покровском направлении. Давайте с него сразу начнем, так как оно остается одним из самых горячих направлений. А если уточнить, уже около года является одним из самых горячих направлений. Россиянам до сих пор не удается взять под контроль данный населенный пункт. А ситуация там? От вас информация с первых уст, пожалуйста. Ну, в первую очередь мы отмечаем то, что враг пытается захватить Донецкую область, и поэтому проводит конкретные операции по захвату отдельных населенных пунктов, пытается охватить более плотно Покровск и агломерацию нашего группирования там, но не удается провести активную наступательную операцию, поэтому избрал тактику нанесения ударов по всем логистическим путям, в первую очередь, конечно, Константиновка, Покровск, и уже неоднократно поступало указание Путина захватить Константиновку как плацдарм для разворачивания всех наступательных операций по Днепропетровщине. Поэтому крайние дни это очень жаркая перестрелка. Постоянно бьют по Константиновке, особенно по дороге, которая фактически снабжает Покровское группирование. Продвигается и малыми, как мы говорим, группами, и на квадроциклах, и мотоциклах, но и работают спецназы, которые пытаются захватить отдельные рубежи, подтянуть резервы и дальше развивать наступательные операции. Мы эту уже тактику на Покровске очень мощно отработали, изучили. И поэтому все комбинации с поиском или слабых мест, или, например, попытка где-то перекрывать нам логистику, мы не только проводим контратаки, уничтожаем большое количество. Тут львиная часть. Даже за прошлые сутки примерно 320 человек уничтожено именно здесь, с 1019. Это как раз показатель, который показывает не только о эффективности, но то, что плотность противника большая. И много наступательных операций они предпринимают, завершается провалом. Конечно, они задействуют более эффективные средства. Это беспилотники различных систем. Сейчас пытаются противодействовать нашим, запускают именно беспилотники с пропеллерами, которые пытаются перерезать оптоволокно наших уже беспилотников. Подали, что это как бы инновация, но мы уже это давно применяем против оптоволокна России, то есть это наше изобретение. Они сейчас его пытаются здесь использовать на Покровском, чтобы уменьшить количество ударных беспилотников с нашей страны, особенно на оптоволокне, которые не перехватываются рэпами. Ну и, конечно, кабы. Это то, что они используют как системные ударные группы во время подготовки атак, во время атак. Ну и, конечно, даже при том, когда пытаются закрепиться, что мы не создавали вал огня. Поэтому выискивать не только наших военнослужащих, но и силы средства, то есть это артиллерия, это ракетные системы, это наши ударные дроны. Но мы стоим очень мощно, это направление, я считаю, одно из решающих, но самое эффективное в плане защиты. Мы создали укрепрайоны, отработали модели защиты флангов, ну и удары с флангов, контратак, что мы сделали примерно назад возле Константиновки, продвинулись на 3 километра вперед и в других местах. Поэтому то, что Путин уже десятки раз прямо давал конкретные указания с датами захвата и Покровска, а дальше Краматорска, Славянска и Константиновки, это не реализуется, я думаю, в ближайшее время перспектив там не будет. Тем более грамотно организовал командующий, который был сейчас, я думаю, продолжит команда Дропятый, он ведет эффективную модель альтернативной войны. Не только защита, а контрудары, поиск слабых мест, удары с флангов, с тылов и применение средств по уничтожению резерва противника в ближних тылах. Это очень важная составляющая. И я считаю, что сейчас очень актуально. Это так, как мы провели операцию «Паутина», наносить такие же и более мощные удары беспилотников, ракетами по аэродромам тактического уровня, которые запускают КАБы и по пусковым установкам беспилотников. Таким способом мы нейтрализуем прямо на аэродромах или на пусковых площадках те средства, которые работают против наших войск и пытаются пробивать конкретное направление. Это в десятки раз эффективнее, чем мы их пытаемся перехватить в воздухе
ну, как бы тем более очень тяжело это делать. Поэтому этот метод применения средств разных типов, и американские, и британские, и французские, и наши до 300 километров, это все может работать по этим всем аэродромам и беспилотникам, которые не смогут подняться и наносить массовые удары ни по войскам, ни по прифронтовой зоне. Мгм. Николай Григорьевич, а я вот как раз-таки о паутине еще хотела с вами поговорить. Служба безопасности Украины ведь недавно опубликовала новое видео спецоперации паутины. И там на записи зафиксирован прям вот полный путь одного из FPV-дронов просто с момента старта, вот сейчас мы показываем видео, с крыши модульного дома до поражения стратегического бомбардировщика Ту-22 на аэродроме Белое. В частности, видно, как беспилотник беспрепятственно залетает. Вот можно сейчас попутешествовать с этим беспилотником. Как этот беспилотник залетает на территорию базы, над которой уже поднимается дым от ранее пораженных самолетов. Я просто напомню для зрителей еще, что СБУ нанесла такие удары 1 июня и сразу по 4 военным аэродромам россиян. Это Оленье, Иваново, Дягилево и Белое. Там базировалась стратегическая авиация России, которая регулярно обстреливала мирные украинские города, и общие потери россиян — это 41 самолет. Кстати, пытаются там они скрыть для того, чтобы не показывали спутниковые снимки, насколько велик урон. Но любопытно, что могли бы хотя бы прибраться, потому что на месте самолет, который просто дотла, они попытались поставить новый, якобы, что там ничего с ним не произошло. Но на самом деле ведь видно место, где просто горел самолет, и любопытно, на что там расчет, как же может таким образом обмануть. Но, Николай Григорьевич, все-таки не об этом сейчас. Вот россияне на самом деле не могут абсолютно полностью защитить все свои военные объекты. Это просто на данном этапе вот развития войны невозможно. Но ведь они пытаются копировать. Также вот они создавали беспилотные войска и так далее. Насколько у нас есть возможность, действительно, зная, какими это могут быть операции, немножечко предотвратить, предвосхитить возможные подобные атаки со стороны России? И как вы считаете, насколько вообще для России нужны вот подобного рода операции? Ну, в первую очередь, тут очень важно не просто то, что мы нанесли удар, это самый главный формат, но то, что мы четко владели ситуацией по системе ППО, безопасности, режимных, так сказать, мероприятий. Это очень много, это комплекс. Но чем мы взяли, кроме, так сказать, глубокой разведки и отработки технологической и формата ударов, с каких траекторий, тем, что мы понимали, что враг не ожидает таких ударов с таких конкретных контейнеров или, например, фур, вот и траектории совсем другие. В них ППО были заточены на ракетные удары, на баллистические дальние дроны, вот, а на такие тактического уровня, буквально рядом, это практически система не работала. Поэтому наши удары оказались очень эффективными. Вот, но это большая, тяжелая, прямо скажем, работа и разведчиков, и технологов, и, соответственно, непосредственно военных, которые готовили такие силы средства. Россия тоже будет копировать, и я думаю, на различных носителях будет пытаться проводить такие удары по нашим объектам. У них пока традиционно, помним даже крайние ночи, было несколько дней назад и ночей, они били по конкретным городам. Например, Тернополь, например, по Волыни, пытались по Львову, ну, конечно, по Киеву, по Одессе, по Харькову. Указано то, что это якобы наши военные объекты или заводы. Ну, практически не попали, вот, потому что мы эту стратегию их нанесения ударов и ракетами, и беспилотниками знаем. Вот, но понятно, что сейчас будут готовиться, опять уже теперь будут работать разведывательные подразделения ГРУ Генштаба России, ФСБ, Главное управление стратегической разведки. Поэтому в данной ситуации мы будем смотреть, чтобы именно такие варианты не были использованы на наших территориях. Это передвижение на подвижных составах, на автомобильной технике, нетрадиционные форматы пусков на разных траекториях с отвлечением, а затем нанесение удара по конкретным объектам по нас. Дезинформация врага, это перемещение, например, там или аэродромов или других средств на другие, как мы делаем, площадки, а они бьют по макетам и тому подобное. То есть это буквально то, что известно, мы говорим. Но вариантов,
которые очень засекречены, и поэтому враг не должен знать, какие средства при этом применять. Вот мы постоянно меняем. И важно вот то, что СБУ делает, не останавливаться на одном методе. Например, по том же Крымском мосту, когда били сверху, вот и частично внешне были удары и дронов, и ракет, а тут Мгм. ударили с тыла, с моря, с глубины. Это и водолазы, и морские дроны подводные. Это уже новый подход. Ник- Точно та же фуры, а теперь уже составы железнодорожные, которые Николай уничтожили Григорьевич, большое количество танков, техники, боеприпасов. Также прямые удары по пусковым установкам «Эскандер», о чем мы говорили Николай Григорьевич, а неоднократно, что бить будут по этим позвольте точкам. добавлю, да, Николай Григорьевич, как раз же президент Зеленский, он намекал на то, что как раз, если вы думаете, что это финал, то это только начало. Ну, в свою очередь, мы об этих и спецоперациях СБУ в том числе будем в эфире Freedom говорить. Вам огромное спасибо за то, что присоединились к эфиру. Николай Маламуш, генерал армии Украины, руководитель службы внешней разведки Украины с 5 по 10 год с нами был на прямой связи. Ну а после небольшой на связи Алексей Буряченко, кандидат политических наук, глава Международной ассоциации малых городов. Здравствуйте, Алексей, спасибо, что присоединились. Здравствуйте. Друзья, приветствую. Доброе утро. Я приветствую всех наших уважаемых телезрителей. Алексей, поясните, почему, с чего вдруг у Трампа такая более смягченная позиция касательно войны России против Украины? Опять же, возникает вопрос, это политические заявления, попытка избежать резких, правдивых заявлений? Либо это реальное такое ощущение у Трампа, что, мол, ну, просто детки дерутся в песочнице? На самом деле я тоже задаюсь этим вопросом, и окончательного ответа для себя еще как бы не сформулировал, потому что этот ответ нужно прежде всего спрашивать у самого Трампа. Он воспринимает действительно эту наибольшую войну после Второй мировой на европейском континенте просто как региональный конфликт, просто как выяснение отношений между, как он же формулирует, между двумя детьми в парке, то есть между детьми, а больше это никого не касается, либо это просто такая риторика, скажем, да, чтобы, ну, там, попытаться как-то объяснить свою нерешительность, например, да, не формулировать санкции, не давать следующий пакет помощи Украине на 25 год. Почему это происходит? Как по мне, конечно же, Трамп тут видит вообще эту войну по-другому, чем видели, например, это, ну, те же демократы. Ну, хотя, в принципе, голосовали это ранее вместе, и демократы, и республиканцы, мы имели двупалатную, двупартийную поддержку, потому, скорее всего, дело в понимании самого Трампа. Мы же это уже видели, друзья. Давайте далеко не ходить. Вспомните 1938 год, Мюнхенский сговор. Можно ли это тогда было формулировать где-то подобным образом, да? Ну, что, мол, дайте между собой там выяснить отношения, а Гитлер дальше не пойдет, потому что Гитлер дает обещания соответствующие. Мы прекрасно помним, чем закончился Мюнхенский сговор. Мы прекрасно помним, что потом началась наибольшая в мире кровопролитнейшая война, Вторая мировая война. И мне очень, скажем, удивительно смотреть на Трампа, который, возможно, плохо знает историю. Ну, в принципе, из того, что он говорил, что Америка выиграла Вторую мировую войну, мы опять же можем сделать, скажем, какие-то довольно сомнительные выводы о его знаниях истории. И можно ему тут, конечно же, напомнить, вследствие чего Соединенные Штаты все-таки вынуждены были вступить в войну вследствие Перл-Харбора, да, и, собственно, в каком году это все случилось. Более того, Соединенные Штаты получили пики своего экономического развития как раз на фоне двух мировых войн, которые проходили где? В Европе. То есть, возможно, Трамп для себя и эту войну формулирует как возможность получения определенных внутренних бонусов для Соединенных Штатов Америки, но просто, скажем, ведя себя в ней максимально дистанционно, то есть ровно так, как это было раньше. Но вопрос в другом. Действительно, эта война не региональная,
это война глобальная, и последствия ее глобальны. И когда мы действительно со всем миром формулировали это как противостояние автократии против демократии, противостояние добра против зла, и абсолютно правильно говорили, что путинская война распространяется на не то, что на другие страны, а на другие континенты, на другие части мира. Люди пухнут от голода вследствие нападения Российской Федерации на Украину в связи с инспирированной гуманитарным кризисом в странах Африки, в Ближнем Востоке, в Средней Азии. То есть это, конечно же, не война исключительно России против Украины, и как вот опять же выражается Трамп, там драка двух мальчиков в парке, да и тем более какая-то драка двух мальчиков. И неужели Трамп, который формулирует это как драка двух мальчиков, воспринимает себя как взрослым, который решил постоять в стороне и посмотреть, чем же закончится драка это двух мальчиков, а потом посмотрит, какой мальчик так сказать, победил, и потом героически придет и скажет, ну, смотрите, я же вас разнял, вы же не должны будете драться, а если бы я тут стоял, когда вы еще не начинали драться, то, конечно же, вы бы и не начинали драться. Ну, то есть я иронизирую, конечно же, используя классические нарративы Трампа по поводу того, что если бы он был президентом, то эта война бы никогда не началась. Ну, одним словом, действительно, наш президент Владимир Зеленский абсолютно правильно формулирует, что о каких, собственно, мальчиках идет речь. Это действительно Путин убийца. Путин воспринимает все страны постсоветского лагеря как объекты насилия для себя. И, конечно же, это так или иначе будет отображаться на его глобальных амбициях как на глобального агрессора. Европейские разведки прямо уже говорят про то, что в ближайшие годы очень вероятно нападение Российской Федерации. Почему все это игнорирует Трамп, ну, сказать сложно. То ли он хочет действительно отсидеться, то ли он хочет постоять в стороне, так сказать, не влияя критическим образом на миротворческий процесс, который, кстати, к слову, он же инициировал. Но тут вопрос станет следующим. А когда все-таки полноценно Соединенные Штаты готовы будут защищать ту самую демократию, ну, которую они ввели в мир, да, как основную идеологию. Вот это же ключевое дело. Когда уже будет полноценная война Российской Федерации с Европой и НАТО, и опять же с этого выходит следующий вопрос, а готовы ли будет Соединенные Штаты все-таки воевать с Российской Федерацией в составе НАТО? Потому что тогда, так или иначе, это по факту будет война двух наибольших ядерных государств в мире. Вот у меня большой вопрос, и насколько я понимаю, Мерц, канцлер Германии, который общался недавно в Вашингтоне, он даже такой вопрос публично не задавал Трампу, потому что он не знал, какой ответ он на это получит. Какой вопрос он перед ним ставил? Так это, чтобы Соединенные Штаты не вывели пока свои войска с самой Германии. Но готовы ли они оставить свои войска в странах Балтии полноценно, в Польше? Я думаю, все эти ответы европейские страны получат уже в ближайшее время на саммите НАТО в Газе. Поэтому, учитывая вышеизложенное, конечно же, я должен констатировать, что, мне кажется, у Трампа нету окончательного понимания того, что мир стал глобальный, мир стал взаимозависящий. И если разворачивается большая континентальная война, то в эту войну неминуемо будут втянуты все остальные. И вот тот большой океан, как он сам формулирует, Соединенные Штаты не спасет. И что Штаты не смогут просто в какой-то момент изоляционироваться, закрыться на своем континенте и думать, что их не коснется это не в социальном варианте, да, не в спектре, да, не в миграционном, не в экономическом. Соединенные Штаты глубоко интегрированы во все экономические процессы, по сути, на всех континентах. Если они думают, что они просто могут
могут формулировать это, что мы постоим в стороне, а пусть пока Украина защищает мировую демократию вместо глобального полицейского, кем они же себя и назвали в 90-е годы Мгм. после распада Советского Союза, ну так, честно говоря, это несправедливая Да, Алексей, я, позиция, и кстати, это, вот как здесь по мне, хотела бы и подрывает. добавить по поводу полицейского. Ну, США, это сложно вообще себе представить такой сценарий, что США даже будут пытаться закрыться, потому что позиционируют себя как гарант безопасности. Я думаю, в данном случае решает не только президент и даже не Сенат. Тут должна решать вся Америка. Благо, что американцы это право за собой сохранили. Я вот хотела с вами обсудить, насколько действительно политика Мерца отличается кардинально от политики Олафа Шольца. Олаф Шольц больше ориентировался на Соединенные Штаты Америки. Можно ли смело предположить, что Мерц, по крайней мере на данном этапе, сейчас предпринимает все усилия для того, чтобы самостоятельно задавать этот тренд в плане поддержки Украины и, возможно, еще каким-то образом мотивировать Соединенные Штаты Америки для этого? Тут вопрос по поводу мотивации Соединенных Штатов Америки, конечно же, присутствует, потому что вот из той прессы, которую я читал, которая описывала визит Мерца в Соединенные Штаты, было видно, что его команда и он лично очень серьезно готовились к этому визиту и придавали ему огромное значение, потому что действительно нужно было оставить хотя бы временно Соединенные Штаты в обеспечении контуров европейской безопасности. Для чего? Для того, чтобы выиграть время. Опять же, сейчас много действий европейские страны, европейские лидеры делают для того, чтобы выиграть время для себя. То есть, условно говоря, ключевая мотивация для европейцев поддержки Украины, очень многих, которые прагматично смотрят на российско-украинскую войну и на угрозы со стороны Российской Федерации, это то, что помогать нужно Украине очень серьезно, потому что они следующие. Ну, то есть элементарный инстинкт самосохранения. Вот тоже подстегивает, подталкивает Мерца, как нового канцлера Германии, к обеспечению конструктивного диалога с Соединенными Штатами Америки. Но Мерц это, конечно же, не Шольц, потому что Шольц, конечно, ему не хватало решительности, он больше был такой политический философ. Я читал его статьи, кстати, они были довольно-таки хороши. Он прекрасно проводил причинно-следственные связи и формулировал угрозу со стороны Российской Федерации уже довольно давно. Вопрос в другом, почему он делал недостаточно для консолидации Европы и, соответственно, для помощи Украины, эти вопросы нужно задать самому Шольцу. Мерц же пришел на фоне максимального запроса общества Германии. Я напомню, что там была за несколько политических циклов максимальная явка. Запрос на что? Запрос на возобновление величия. То есть немцы не хотят дрожать, немцы не хотят бояться, немцы хотят видеть сильную Германию, и для этого, конечно же, они сейчас будут пересматривать, перезагружать свой военно-промышленный комплекс, что абсолютно, к слову, синхронизируется с политикой Европейского Союза и то, что уже говорила президентка Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен. Вы обратите внимание, что именно Германия, скажем так, налаживает серьезный глубокий трек по совместным предприятиям военно-промышленного комплекса с Украиной, тот же Рейнметалл и другие проекты, и анонсированные даже проекты по дальнобойным крылатым ракетам, про которые договорились во время визита нашего президента Владимира Зеленского в Германию и общения с самим Мерцем, это говорит, конечно же, о том, что Германия сейчас прямо на наших глазах будет очень серьезно модернизироваться. Ну и, конечно, она не хочет зависеть от тех же Соединенных Штатов в перспективе, чтобы защитить себя и чтобы обеспечивать, собственно говоря, политическое лидерство в рамках Европейского Союза. Потому что это не просто слова политическое лидерство. Политическое лидерство обеспечивает ключевые экономические позиции и процветание собственного народа. И вот в Германии как раз вот эти логические цепочки абсолютно элементарные понимают прекрасно. Но опять же, у меня становится вопрос, почему президент Соединенных Штатов не всегда их понимает настолько четко, как мы, европейцы. В свою очередь, то, как Трамп комментирует войну России против Украины, свидетельствует о его непонимании мотивов Путина. Такое мнение в эфире Freedom озвучил политтехнолог Руслан Рохов. Эксперт подчеркнул, что речь об агрессивном нападении на соседнюю страну, но не о справедливом поединке. Давайте услышим прямую речь и обсудим.
Путин ведет себя как маньяк, пришедший на детскую площадку, чтобы терроризировать каждого. Если не убить, то изувечить. А Россия пришла с войной. Это не драка на песочнице. То есть люди жили себе, никого не трогали, планировали собственное будущее. Но тут кто-то принял для себя решение, что его не удовлетворяет, как в соседней стране граждане принимают решения касательно своего будущего. То, как комментирует Дональд Трамп войну в Украине, четко свидетельствует о непонимании сути войны. Путин не хочет да, продемонстрировать силу для того, чтобы приняли оппозицию. Он хочет уничтожить Украину и лишить нас государственности. Алексей, ваша реакция на эти слова? Ну, я не соглашусь с позицией эксперта, которого вы включили в эфир. Почему? Потому что у меня нету сомнения, например, ну, где-то в интеллектуальных способностях президента Соединенных Штатов Трамп. Он прекрасно понимает, что такое война, он прекрасно понимает последствия этой войны. Вопрос в другом, на самом деле, по-моему, заключается, готов ли Трамп как президент наибольшей и наиболее сильной страны в мире что-то делать лично, да, и как президент страны, чтобы остановить это кровопролитие. Готов ли он тратить свое время, ресурсы своей страны, чтобы обеспечить тот самый статус глобального полицейского, который Соединенные Штаты взяли на себя сами в начале 90-х годов. Вот как по мне, просто если смотреть ретроспективу и первого срока Трампа, и Трампа как бизнесмена, он всегда пытался заходить в любые сделки на, скажем так, ну, используя определенные шероховатости, да, между партнерами, в рынке, с подрынка. То есть он пытался заходить в любую сделку с максимальной выгодной позицией для себя. И, соответственно, у меня большое сомнение, что как президент Соединенных Штатов он делает неподобным образом. Такое ощущение, что он делает так же. То есть он ждет просто, чтобы, как он сам сформулировал, да, дети подрались достаточным образом, чтобы они остыли к этой драке, но тогда он, Трамп, придет на белом коне и с минимальным количеством ресурсов, и вот это, как по мне, ключевая тут история, сможет это все дело разрулить и получить себе максимальные политические бонусы. Вот. Но опять же, может ли себе президент Соединенных Штатов позволить формулировать позицию именно так? Потому что да, Путин убийца, да, нельзя сравнивать то, что происходит, и про это четко сказал, опять же, повторю, наш президент, на это, скажем, как драку детей в парке. Это не драка детей в парке, это действительно очень похоже на то, что убийца пришел убивать в парк детей. И тут очень хорошая аллегория, как по мне, очень понятная и очень, ну, такая целевая. Но при этом вот этот взрослый, как себя видит Трамп, человек, который стоит и наблюдает за этой дракой, он должен все-таки для себя принять решение. Он моральный лидер, он гарант глобальной безопасности, или он просто взрослый, который боится встрять в убийство детей со стороны маньяка. Алексей, как на психотерапии? Подвесим этот вопрос, скажем так. Благодарим вас за то, что вы присоединились сегодня к эфиру Freedom. Как всегда интересно, Алексей Буриченко, кандидат политических наук, глава Международной ассоциации малых городов, был с нами на связи.